Скрип ограничителей. Небольшой лайфхак. Протираем ограничитель. Берем обычную свечку и натираем этот ограничитель. Желательно, конечно, в теплую погоду, чтобы он подплавлялся немного. И разрабатываем дверь. Все. Никакого скрипа. В общем, никакого звука, скрипа и так далее и тому подобное. И грязь уже не налипнет. А как правило, износ идет от того, что вот эта налипшая пыль, она изнашивает сам ограничитель.